Привет, меня зовут Даниил, это третий выпуск Distortions. Я напоминаю, что во всех выпусках Distortions я играю одни и те же музыкальные примеры через одну и ту же цепочку. Отличается только педаль перегруза, которой, собственно, посвящен выпуск. И сегодня это Moore Solo. Это клон Surride. Педаль очень интересная. Я сейчас поделюсь своими впечатлениями о ней, но сначала, как всегда, первый пример. Долго думал, с чего начать. Начну со схемы. Это Distortion с диодным ограничением на землю, но в схеме у него 9 диодов. То есть обычно их 2 или 3, а здесь их 9. Правда, работают они не все одновременно. И вот этот переключатель трехпозиционный Classic, Tight и Natural, собственно, выбирает, какие диоды будут задействованы в перегрузе. В первом положении это 2 красных светодиода. Во втором положении это 1 синий светодиод и 2 диода. Ну и в третьем положении это 4 диода, по 2 последовательно в каждом плече. На звук это влияет, я бы сказал, на уровне нюансов, которые достаточно сложно описать словами. Но я бы сказал, что первый режим Classic, он такой наиболее острый, четкий. Второй Tight, он более жирный, можно так сказать. Ну, про Natural даже не знаю. Вот сравните сами. Здесь нет такого, что какой-то из этих режимов звучит плохо, или они все звучат плохо, кроме одного. Наоборот, они все звучат хорошо. Нормальной идеей, как мне кажется, является запись дабл-трека с использованием разных этих режимов для разных гитар. Что касается количества металла на ручке гейна, здесь его много, даже очень много. Я заметил, что при подъеме, так скажем, выше середины гейна, так ближе к максимуму или на максимум, очень сильно уже размазывается ритм партия. Но это, в принципе, стандартно для всех, наверное, педалей перегруза. Такая рекомендация поменьше делать гейна на ритме. Но здесь это, кажется, вот особенно актуально. Зато на соло оно очень даже так приятно звучит, даже на максимальном гейне, ну, на мой взгляд. А что касается того, как наоборот она очищается, то
Полностью звук уходит в клин только в положении Natural. Во всех остальных причем это повторяется и на нековом датчике в режиме отсечки, да? То есть здесь, в принципе, мы имеем чистый звук, а вот в остальных режимах он такой слегка подгруженный. В третьем примере и также в пятом на чистом звуке, там в партии чистого звука, я записывал одну гитару через Natural, а вторую гитару я записывал через Tight, но я прикручивал немножко громкость. Внешне очень приятно педалька выглядит и крутится в руках. Тяжеленький металлический корпус. Естественно, здесь нет отсека для батареи, исходя из размера. Я не очень люблю такие педали, которые вообще работают только от адаптера. Ну, это чисто мое предпочтение. Те, у кого педалборды, тем наоборот должно понравиться, что он занимает меньше места, а с адаптера они питают весь педалборд в любом случае. Вот через щели, так скажем, в корпусе, если вы могли заметить, видно, как светятся синий и красный светодиоды во время перегруза в режимах Tight и Classic. Как я уже говорил, педаль является клоном Suhr Riot, но у Suhr есть два варианта, собственно, Riot и Riot Mini. И Riot Mini сделан вот примерно в таком же корпусе. Однако у Riot Mini вот этот переключатель не трехпозиционный, а двухпозиционный. То есть там есть только два варианта звука. Мур же сделали вот в таком компактном корпусе, как бы полноценный Suhr Riot. Но на самом деле он не совсем полноценный, потому что в Suhr Riot есть еще переключатель байпаса. Активный или пассивный. В Мур байпас не выбирается, это всегда пассивный байпас, то есть true байпас. Меня вызывает легкое восхищение, как тонко подобраны фильтры на входе перед перегрузом у этой педали. Еще немножко больше басов, и педаль ушла бы в фуз. Но этого не происходит. Сейчас еще будет последний пример. Ну, а на этом у меня все. Всего доброго. Будьте здоровы.